Всем привет! Вы на канале Цветочный подоконник. Сегодня покажу свои новинки. У меня 3 новые орхидеи. Хочу попросить, чтобы вы ставили лайк под видео и подписывались на канал. Ну что, поехали. Начну показывать. Первая орхидейка, которую многие знают, любят и которая у многих есть в коллекции, это, конечно же, несравненный дикий кот. Вот такая вот у меня красуня появилась. Хотела эту орхидею. Попалась такая возможность, она появилась в продаже, и вот она у меня есть. Эта орхидейка у меня уже 2 недели. Она немножечко уже потихоньку начинает отсушивать свои цветочки. Вот с этой стороны я 2 сняла, 3. Вот. Но, тем не менее, она еще вот с этой стороны цветочки держит хорошо. Я надеюсь, она меня еще порадует своим цветением. У нее вот такая вот отличная розетка компактная. Прекрасная корневая. Вот, поэтому буду растить ее и, конечно же, любоваться цветением этой красавицы. Цветочек у этой орхидейки плотный, кожистый, что говорит о том, что она долго будет цвести, долго цветущая. Будет долго держать свои красивые цветочки. Мой кот не ароматик, потому что я знаю, что у некоторых есть коты, которые пахнут. Мой не пахнет. Следующая орхидейка. Она тоже многими любима. Многие ее знают. Это Big Lip Sweet Talk. Я вставлю фото цветения. Возьму из интернета, потому что эта орхидейка, как вы видите, еще с цветоносом. И бутончики только-только будет раскрывать. Покупала я ее с рук. Она у меня буквально несколько дней. Эта орхидея очень-очень крупная. У нее вот такие огромные листья, здоровенные, длинные, широкие. Вот столько много у нее воздушных корней. Горшок очень-очень тяжелый, потому что внутри тоже прям все в корнях. Видно. Я думаю, что в скором времени ей понадобится пересадка. Но эта орхидейка здорова. Есть немножко вот тут подсушенные листики, но это не страшно. Вот. И вот у нее здесь еще 2 цветоноса, которые она с них доращивала почки. Но при транспортировке, получила я эту орхидею по почте, при транспортировке цветоносики поломались. Она ко мне очень долго шла, 6 дней. И, ну, я не знаю, то ли она слишком, ну, конечно, она была просушена перед отправкой, но, в общем, цветы, именно вот те цветоносы, которые она дорастила, получается, они поломались. Но я не расстраиваюсь, потому что вот еще вот такая вот красота меня ожидает. И я надеюсь, что она, возможно, еще вот из этих вот почек на этих цветоносах что-нибудь разбудит. Big Lip очень красивый, нежный, красавчик, в общем.
Вот. Буду ждать ее цветения. Когда она распустит цветоносик, обязательно покажу. И третья орхидейка, которую я купила буквально вчера. Она у меня еще стоит в салофане. Я ее не вынимала. Дала ей постоять, немножечко привыкнуть, освоиться. Это вот такой вот божественный, нереальный биглип, который тоже все знают, он всеми любим. Этот биглип я очень-очень сильно хотела. Это осенний ветер. Купила его чисто случайно в большом продуктовом магазине. Зашла и смотрю, стоит он такой красавчик, ждет меня. Вот эта вот губа у него нереальная. Вот сейчас попытаюсь показать, сфокусировать. Смотрите, какая у нее леопардовая, красивая губа. Ну, камера не очень сильно передает, она вообще ее высветляет, сам цвет лепестков. Но губа, она в крапинку, она и даже с полосочками, она такая красивая. И вот сам цвет цветочков, вот эти вот цветочки, которые первый раз спустились, они такие более розоватые, а вот эти, они более персиковые, и они как будто бы бархатные такие, очень-очень, прям вообще такой цвет шикарный. Вот именно вот эта вот губа, и губа более розовая, а цвет самих лепестков более такой персиковый, такой тональный больше. И вот это вот такой контраст создает классный вообще. И вот здесь еще она немножечко будет доращивать, ну, распускать новые бутончики. Сейчас я ее открою и кое-что вам покажу. Вот так она смотрится без салофана. Смотрите, какая губка с этой стороны классная, малиновая, а с этой нет. И вот то, что я говорила, вот эти вот крапушки, они такие шикарные. Боже, как это красиво. И причем вот эти вот цветочки свеженькие, они мельче, чем вот эти. Кстати, не замеряла, думаю, сантиметров 8, этот может быть, ну, около 8-9. Но вот эти, которые поменьше цветочки, они даже красивее смотрятся, чем вот эти, которые распустились первые. По крайней мере, мне они больше нравятся. Они прям такие красивые. Ой, вообще я не могу. О, распустился вот цветочек, который вчера еще был в бутончике. Какая же это прелесть. И плюс еще вот она вот эти, если не отсушит бутоны, распустит, будет очень красиво. Но есть одно но. У этой орхидеи я при покупке это все видела, но все равно ее взяла в надежде, что, ну, возможно, у нас все будет хорошо. У нее от шеи желтеет лист. Сейчас я вам покажу. Так, вот видно, он такой немножко желтоватый вот здесь. И еще вот у них, ага, вот, видите, вот листик я сняла вчера. И еще один был, 2, по-моему, или только этот, нет, 2. В общем, при покупке я видела, что у нее есть проблема, но я ее взяла. Поэтому я ее буду... Вот у нее такая красивая розетка, компактная, листики узенькие, такие длинненькие, очень красивая, прям вообще красотка. Поэтому я ее буду, сейчас, не знаю, вот этот лист буду снимать, не буду, но вот сниму вот эту чешуйку, которую от листик я сняла, и буду смотреть, что у нее с шеей. Не знаю, возможно, сниму этот лист. Может быть, у нее там что-то с шеей. Но визуально ничего не видно. Я потому что осматривала в магазине, все было хорошо. Так что буду сейчас смотреть. По корневой у нее, конечно, не сказать, что прям на 100% все хорошо. Но, в принципе, и не... Прям все очень-очень плохо. Ой, есть, конечно, корни, которые немножечко вот тут вот подгнившие, но это не критично. В целом все неплохо. Вот, поэтому буду смотреть, буду ее сейчас вот
доставать и, ну, возможно, доставать. Мне, конечно, не хотелось бы доставать, но буду смотреть по обстоятельствам. Ну вот как можно было вот эту красотку оставить и не взять с собой? Ну это же преступление. Она такая божественная, она такая нежная. В общем, у кого она есть, тот, наверное, меня понимает, потому что, ну, наверное, может кто-то подумать, ненормальная, расхваливает, непонятно что. Но у кого это орхидея есть, и кто знает, вот ее видел воочию, тот понимает, о чем я говорю, и почему я такая довольная, и у меня столько радости. Потому что она очень красивая. Вот на самом деле это божественный биглип, который заслуживает внимания. Вот, поэтому я надеюсь, что у нас все будет хорошо, что она будет долго жить и радовать меня. Вот такой вот поставщик. Первый раз у меня орхидея такого поставщика. В принципе, она была, эта орхидея дорогая изначально, но потом на них сделали, там их было много, на них сделали скидку, и в принципе со скидкой, ну еще терпимо, более-менее терпимо, но все равно скажу, что поставщик не дешевый. Вот, как-то так. Вот такие вот у меня красуни. Обязательно, кому понравилось мое видео, кому понравились мои орхидейки, поставьте нам лайк. Все, всем огромное спасибо за внимание.